я все понимаю. Она кашляет. Сегодня будем лечить нашу собаку, пойдем к доктору и посмотрим, что это такое, потому что я с таким еще не сталкивался. Собака откашливается, не может откашляться, как будто бы что-то в горле находится. Жалко собакина, жизнь у нее должна быть счастливая и долгая, хочется его поддержать. Приехали в ветеринарную клинику полечить собаку. Вроде как и что-то откашливает, а вроде как и не кашляет. Вроде как-то дышит странно. Но происходит это тоже по непонятным причинам. Собака у нас многострадальная и очень перенесла много операций. У него аутоиммунное было какое-то заболевание, и его же когти не приживались, поэтому пришлось их полностью удалить. И было это не за один раз. Стой возле меня вот это. Бруни, все хорошо. Я слышу тебя. Ты мой солнышко, я все понимаю. Высоты еще тоже боится. Не, он вас. Кашляешь и кашляешь, да? Собака, оказывается, кашляет. Такое бывает, я честно не знал. Я сейчас вижу другие пары, которые хотят детей, но заводят собак или кошек. И вот проходят те же самые мытарства, которые проходили мы. Я очень сочувствую всегда, но думаю, что это опыт, который не купишь, личный, на своем примере. Животное — это круто, но дети еще круче, поверьте. Все, кто хочет завести собак или кошек.